Лаза, лаза за шторами. Само это армянское имя, да. же, красивая каблучка. бручка это моя. Ребята, спасибо. Я ничего пить не буду, не советуйте даже. Не тратьте свое и мое время. Пейте, что хотите хоть хламидии. Игуана. Доброе утро. Ага, онлайн-консультация заслуженных врачей ТикТока, блядь. Это не карте, это украинский э, ауру магазин, там они под карте делают. Это просто золотое кольцо и все. Оно, это не карте. Ну, модель карте, понял? Такой вот. Эти штучки шевелятся. Напряженный батл да, запизиться. На передовую шурує, Сама шурує сюди. Зачем ви йому совет? У нього є свой доктор. Люба журавлюва. Вон отсюда. Поняла? патологоанатомом, Запам'ята. Доброго ранку. На передаву сюди. Шурує сама. Аурум магазин. Mm. Закончился 5-3. Мы выиграли, ребята. Спасибо. У нас 6-6-6. Боже сделайте что-нибудь. 6-5 тряслав. Швидка такая засмучена, що капець звезда Яночка. У мене мама в лікарні по волонтері. А, а що случилось? В Дніпре, в Днепре, доброе утро. А другое кольцо, оно великовато. Я когда пошел мерить, у меня немножко были видны оттекшие пальцы. Я вот купила, оно немножко свободное. Если его так тряхнуть, оно может слететь, это кольцо второе. А, секунд тиктоковский. Иди отсюда, я тебе говорю, иди. Иди сама за себя воюй, никто тебе ничего не должен. Пошла вон. Блин. Так, а до роспись, после того, как я вас в бан отправлю... Иди воюй, кобыла. Что ты тут сидишь в ТикТоке? Сидит за границей, сказки рассказывают. А, острый бронхит. Ну ничего, я думаю, что помогут, будет все хорошо, не переживай. Главное, что она под присмотром. Ага. О, Алиса, доброе утро. Как ты там? Привет, Максимус. Как ты там? Как ты там? Добрый ранок. Про дитину Господи, я вам буду сейчас рассказывать про дитину суррогатное материнство. Ёб вашу мать. Не хочу детей даже в виде варенья. Отцепитесь от меня. Такую хрень, блядь, пишет. А ну вам надо, господи, блядь. Сплетницы сюда припиздавали. Я в шоке, блядь. А чему вы так маму унижаете? Ёб твою мать. Тебе так не жить, как моей маме. Понимаешь? Ни при каких раскладах. Ты так жить не будешь, как моя мама. Тебя никто так унижать не будет. Ты будешь жить, блядь, во дворце. У Нариса суррогат на Ты будешь жить во дворце, блядь, и все будет сапахалом у тебя будут стоять слуги, понимаешь? И дети будут с тебя, блядь, ноги мыть и воду пить. Твои дети будут, блядь, с тебя воду пить. Даже когда ты будешь стены говном мазать, твои дети будут, блядь, тебя в жопу целовать. Поняла? Просто легенда. Что ты, месячные мурки? Что ты прибег? Хвостом машешь? Мне сегодня сонный паралич, блядь. Ужасно. Максим, я не завелся. Тебя завелся, ты меня не остановил. Да-да, здрасте. Ничего, шмит на лицо, я посредине тебе сяду. Мы вдвоем с ней. Одного тебя только так сделаем. Хер ты куда от нас денешься. Понял? Доброе утро. Близнец. Мені казали, де любов там біда. Попереджали біля за себе, сіра. Хай весь Тік-Ток знає, що ми з тобою зробимо. Понять? 20, блядь, засихають. Знаете, я подхожу типа к этому, подхожу типа к ванной, дверь так, как будто бы вот так вот приоткрыта была, а потом так прикрывается, как будто кто-то ее прикрывает. И свет там горит, у меня же окошко там. И такое, и я так хуяк, дверь так открываю, а там никого нету. И я сюда, а тут шторы как будто так развиваются, знаете? И, блядь, хуяк я опять на кровати. Ой, я говорю, у меня ж мурашки, блин, по коже. Такая хуйня. Ой, Алка, ой. Она мне сегодня написала, ты ж не обижаешься, там пишут в Ютубе, что Алка унизила оперного певца, уничтожила. С театра, блядь, меня выгнали после Алки на стрима, прикиньте. Посмотрели, Алка сказала, что все плохо, что я плохо пою, что ей не нравятся песни, Меня выгнали с театра, прикиньте, блядь. Теперь она извиняется, не знает, что делать. блять, доброе утро что блять проснулись ага Да, прищипываю блять пробкой опять так вам и надо не хоть с утра пораньше на работу сейчас. ой не знаю мне не холодно может потому что я армянин ой тут дождь что? Ходят, блядь, бродят с самого утра, на нервы действует. Поводка ужасна. Чего это за хуйня? Давай Мы старый-старый, Думаю, как-то омолаживаешься. Под конец дня молодеет, блядь, лицо. Спой людям что-то, не собираюсь. В театр он, билеты куплять. Значит, сейчас выйду нормальный мужик, а женился на телефоне. А ты женилась на своих детях, кастрюлях, блядь, и трусах, и носках мужа, поняла? На ком ты женилась? И на работе своей копеечной, вот на чем ты женилась. Как бы ты сколько зарабляла, ты тоже жила с телефоном. Стань интереснее, чем мой телефон. Можешь? Тогда молчи. Ты женилась на, бы... на... на бытовухе, блядь. На тряпках, на полах, на санках, сранках. Вот на чем ты женилась. Поняла? Вышла за мужа, а женилась, блядь, за хуйню всю. Что тянет за собой муж. Поняла? Вот на, шо, на, шо, на чем ты женилась. Рассказываешь мне сказки. Рабыня из аура. Сиди. Поняла? Вот и все. Отличный ответ. У ты Положишь мне кусочек ширинки, блядь, откушу по самому Ты А зачем я не дам там Я просто ничего не засираю. Мне кажется, да любовь, там беда. Конечно, окна грязные. Кто их будет мыть? Америку открыли, окна грязные. И что мне не делать? Эти окна. Кстати, вот это написала Дюшеска. Оригинал духи. Что она показала. Она говорит, там оригинал попали, говорит, очень хорошие. Там, говорит, написали, типа, что, типа, ой, это, наверное, подделка, блядь. А ты, Томас? Не знаю. Это, блядь, лаза. Может сидеть вот здесь, сука, на стуле прятаться. Не, ну, так. Ищем дальше. Тут нема. Я сегодня стиралку проснулся, запустил. Тут нема. Я знаю, где она падла. За окном. А за окном то дождь, то снег. И спать пора. И никак не уснуть. Все тот же дождь, поняла? Я помню все твои трещинки, Томас. А ага. -а Сейчас я могу окно открыю. И сюда. Кс -кс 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 -кс. Вылазь. Я задыхал от нежности. А твои к Іди на сонце, йди відкрив тобі, иди. Іди зустрічай. Давай. Він сам вийде, не переживай Він Мальчик самостійний, не переживайте, переживай, його. Він у вас ще пусте. Він зараз розбереться, що йому робити. Хуяк, хуяк і пішов, буде вас питати. пусти. На солнечном, конечно, жив. Но мама там живет, там я живу. На завтрак буде мурнет. Сейчас приедут 3 доушника. Указ. Давай. Указания городу на сегодняшний день. Ой, он не упадет, не переживайте. Голова не выйдет, головка не пролізе. Ні, все хорошо. Все хорошо. Я прибацанный кошатник, не переживайте. Если у него пролезла головка, там бы клетки не было. У кота даже свой балкон. И зайчик. Зайчик, плюй на всех. насы. Ты кот звезды. Понял? В оперном театре работаю. Серега, нет, свою не, не будут таскать. Зачем? Ты для чего есть? Ой, воздух хороший, так свежо на улице. А что там стоит? Бачили на интернет пропадает, наверное, он будет... Вот там, бачили, на парковочке. Что там стоит? Ковальчик. Мне а -а -а. просто рано вчера лег спать. А кофе я не с утра не пью кофе. Я кофе не люблю. Вообще кофе не очень люблю, мне тошнит от кофе, между прочим. Если вот это крепкая, Ну, грязный викна, конечно, блядь, грязь. А как вы хотели? Конечно, грязь. Ну, сколько я комаров убил на тех окнах. Здесь прекрасно, конечно. Ну, чай могу выпить, но не хочу. Да прямо, Алина, днем и ночью я на батла. Хоть не сочиняйте. Днем и ночью, да. Диджей Манга, спасибо, дорогой. Такая страшная она на мини Спасибо. Котика повезло. Да, он не сидит. Лыжи. Того, чего у вас нема от рождения. У кстати, тоже. Нет, но я пью воду обычную. Я воду пью. Ну а что мне пить? Могу с лимоном воду выпить. А что переживаете? Зачем не давление от кофе нет мне тошнит от самого кофе не давление а вот только выпиваешь вот это кофе вот могу латы там выпить ну и то оно же, блять его много я целый я, у меня сколько в желудок не помещается вот, латы блять выпить потом еще блять я уже на ну, переедаю одну лату понимаете а, даже, а то маленькая эспрессо как она называется то вообще блять выпиваешь и сразу такое блять как Тільки що побачив, як варили русский щит, Це угар. Це з ютуба. там у мене в Ютубі давно ролик был. Ну, Може, год назад. Ми з мамою робили. А вирізають і виставляють в TikTok кто хтось. А от не тошнить. Нет. Это мур нет теж. тоже. там с это мне там нет, там никого нема, сейчас закрыто. Да, что пик от ковида, помните? На заправках невкусный кофе, не знаю. То его приветик. Ля, ля. Эквилибриз, блядь. Кс -кс -кс. Мяу. Не, меня известность не напрягала, я езжу на машине. С личным водителем и охранником. Все мне должно напрягать. Энтеслить. Слить чумания. Дай, спасибо. Нау? Нау? Поймай, Штеген. Нау? Нау? Не отвечаю. Ой, спасибо, прошу, за кепку. Нау? Доброе Добрый рано. Спасибо, Джиману, дж Твою мать, блядь. За дуренье. Кто разговаривает? Где? А, кот разговаривает, да. Хорошего дня и настроения. Спасибо, Наталья Сан, вам тоже. Олечка, спасибо. Котик, ты супер, Сашуля. И хороший человек. Ой, мы, все, мы все хорошие, ребята. А что вы погане? Вы тоже. Привет, ранний кот, привет. Добрый ранок, да. Мы все хорошие, но, может быть, очень ужасными, невыносимыми. Со мной непросто. Со мной, прости, невыносимо. Ой, боже, такое солнце яркое. Да, все, нагрелся. Да, Мы такие тепленькие. Мой любимый зайчик. Ой, это кабан. Вот это мой кабан. Ой, да, да, любишь меня. Да. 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 Я не буду убирать в квартире, меня напрягает. Мне надо настраиваться очень долго. Я так быстро не могу. Не кусай. Да. Знаешь, у меня аллергия уже проходит. Там корочка была, отпала. Не кусай. Крокодил Днепропетровский, блядь. не Днепровский крокодил, сидит, бачишь. 11 лет ему. Да. Страшный кот. Да. Да. Конечно, красиво. На красивых не держим. Мы насика ты красивый делается. абрикосик. Я тоже думал назвать абрикосик. Он выбрал Томас. Попроси сестру поїдь помыть викна. Мне с что делать? Ничего. Что буду сестру издеваться над ней? Я свою сестру люблю. Зачем оно надо? Чтобы она въехала, мне мыть окна за поружье. дней, что чокнулись. На один мальчик хорошо. О, где твой муж? А твой где? А что тебе до моего мужа? Не хочу каву. Я сейчас трошки они а и пойду до мамы сижу. Для этого существует клининг. Я тоже, вы знаете, у вот тебя не могу каких-то чужих людей пускать, чтобы мне лазили в квартире. Фу, что они поубирают, блядь. Они мне поубирают, что я ничего потом не найду. Я возьму и сам поубираю. Мне надо только настроиться, но это может быть полгода. Мама через мост живет сразу. Ну, минут п'ять, есть ехать без пробок. Законсервирую. Ой, спасибо большое вам за подарок. Джий мангу. Тут це так і Манго. я вас помню. Сейчас люди напишуть, хто ви люди все. Знают. Мой муж приедет, помоет, он дева, будет чисто. Хай приезжаю. Э, хороший ответ дала сестра. Ну что, сестра должна корячиться, мне быть окна, что Чокнулся, я лучше сам помою туда. Сейчас люди напишут, ты такой диджей Бухаешь, Константин. Нет, я не пью, молодец. так Если я настраиваюсь на уборку, то это пиздец. Привет, Анджел. Те, что день живу, как это знакомо, про нас это до року и півроку. Да, это пиздец. Но если я настраиваюсь убирать, у меня равных нету, блядь, я такой задрученный. Это пиздец. Артемик, доброе утро. Коля, вчера как ты? Добавь эфир. Ой, ребята, я никого не добавляю. Извините, ну, какой эфир? Сейчас ты добавляешь, люди как начнут морозить хуйню, не знаешь, как у выключить, блядь, точно. Добавить, блядь, оно як начинает поездить, черти шо, блядь, уже и в слово негде вставить. І... Я не про вас, но ну, вообще, нахуй. Ох, я адекватный. Адекватный? Я думаю, що нет. Доброе утро из Украины, Слава. Неадекватно думать, что я с тобой. Неадекватно думать, что ты со мной. Неадекватный я, неадекватный ты, неадекватные мы. Я нарисую на снегу. Ой. Мы все неадекватны. Дня, Катара. 10 лет джим, чего рисовать. Кого рисовать. Оважаю эту песню. А, чого його рисовать? Ну не знаю. А де його взять, блядь? Приходится тільки рисовать. В Києві, конечно, был оперном. Я неадекватний. адекватный. Я не Серьезно. Добрый ранок. Я не возле плиты сейчас не могу стоять. Я вчера пошел, он купил себе перец фаршированный оливье. Нет, Чего я буду, блядь, стоять у плиты сейчас, ебеница? Не хочу. Вкусом, каким я себе знал, какой вкус. Снимай побольше маму, люблю, да, снимайте свою маму. Бублагум. Ватермелов бублагу Спасибо, Дима. Вы не захвалили, не Алексей. Не-не-не. Все хорошо. Нет, конечно, можешь мне это самое как-то меня пытаться вылечить, но вряд ли. Любви в новости вкусно Наша Днепре у нас новости мама. Я в лес или похожу, то для богатых. Бедни туда точно не ходят. это правда. Ты адекватный. Суспильство у нас жесткое и неадекватное. В Лесельпо по картошка продается, но она такая изысканная, батат там еще что-то. Это лучшие сорта, эти как элитные. Бедные туда ходят только на экскурсию по билетам. Ну, так лимончик куплят. Надеюсь, когда-нибудь попробует виперчик, Дина. Да, двухсмысленно прозвучало. Ну и слава Богу, Алексей. Не знаю, надо температуру, конечно, померить. Может, у меня таких градусников нема. Уже я горячий, как понять. О чем различие ля сельпо от обычного? Ну, зайдите. Сходите в сельпо и в ля -по. Спектакль второго пятого. У меня призрак оперы второго пятого летучая мыши. В пятнадцатый опять, я сейчас выхожу. Бля. Ля, ля Сильпо. Ля. Ля на него, блядь. Ля Сильпо. Чей не блядь? Ля Сильпо. что я, блядь, придумал и Ля сельпу. Пиздец. Что-то другое назвали. А Ля нема грошей, да?